Антон нам пишет, на каких оборотах двигателя лучше всего ездить и на каких вредно? Дизель до 420 киловатт механика. Ну, Антон, здесь смотрите, просто нужно понимать, что чем выше обороты дизеля, поскольку все-таки дизель условно низкооборотистые моторы, то чем выше красной зоне, там к 4,5-5 тысячам, тем, конечно, масло улетать в трубу будет больше. Вот это, наверное, единственный момент, который не очень позитивен, потому как на высоких оборотах дизельные моторы на высоких скоростях будут кушать масло, оно будет вылетать. А так, по большому счету, какого-то прям жесткого правила, что вот на таких воротах нельзя, его нет.